Дорогие друзья, поправлю тут свою кофточку. Дорогие друзья, мы проводим очаровательные вечерние прогулки с саксофоном. Очень круто. Вы, если не были, это лучшее, что может случиться с вами в городе Владивостоке. Я вам точно говорю. И базируемся мы сейчас, забираем людей с Токаревского маяка, с вот этого пирса. Один катамаран уже ушел немножко раньше, а компания немножко подопоздала. Тут одна компания железной дороги. Вот мы сейчас пойдем с ними. Если вы еще не были, очень рекомендую.